Безусловная божественная любовь — суть всех и всего. И когда ее огонь возгорается в сердце сакрального дитя, рождается истинная магия, способная творить чудеса. И погружаясь в сияние сути, дыша все глубже тотками вечности, дитя продолжает раскрывать многомерные врата божественного сердца, через них еще глубже смыкая альфа-исток и омега-тверди. Сердце Дитя Христа Колосса совмещено с нуль ключа Христа Вознесения и Развития, и через то совмещение Божественный Отец управляет всеми структурами тела Матери и процессами вознесения единого сознания Дитя. Глубже вливаясь в все процессы, как сакральный сотворец, мы настраиваемся еще более полно с сакральной триадой Дом, со всеми инструментами триады, а это и скипетр, держава великого Отца, ключ крест Вознесения и Развития. Настраиваемся вновь со всеми крестами Христа, которые встают как управляющие ключи, инструменты в разные структуры и тверди, и порталов, систем проводок и других систем. Настраиваемся глубже и с истинным нательным крестом, вполне объединяя небесное и земное, все небесные и земные ключи Вознесения. Настраиваемся с мечами управления, токами рассвета и хаоса, с инструментами хранителей основ и титанов духа. Мы настраиваемся вновь с алмазным колоссом, глубже сливаясь с ним. Настраиваемся с единой опорой проявления, всеми уровнями, храмами ара-цитадели духа. Настраиваемся сетями всех космических городов света, храмов, с едиными сетями арктурианского коридора и всеми системами распределения этих потоков огненного, раннего дыхания и любви, продолжая в том еще более глубоко смыкать альфа-исток, омега-тверди и сопрошивать все слои мира рая основ. Мы настраиваемся с богами, творцами, основателями, титанами духа, хранителями основ, с богами Олимпа, все обновленной, расширенной Аранео Хрисмета, и настраиваемся с их новыми программами преображения, обновления жизни и программами проявления новых миров, через врата раскрытого сердца, продолжая все глубже и полнее совести их реализацию до глубин тверди. Раскрывая шире нуль врат божественного сердца, мы настраиваемся с единым тором святого дыхания, продолжая совести вывороты единого, процесс единого ара-выворота, смыкая внешнее и внутреннее, дух и твердь, альфа и омега, и тем все ярче и полнее реализуем новую ара-мечту великого Творца. Продолжая совести проявление новых форм, структур тела, тверди и всех ара-царств природы в развороте программы ара-симбиоза, мы настраиваемся и с ара-танграммом, ара-кубом Метатрона в его вывороте, обновленным программным слоем ара-тантра в структурах ара-матриц материи и со всеми новыми паттернами сакральной ара-неогеометрии. Мы настраиваемся и с расширенными построениями Святого Ара-Нео Духа, приветствуя всех архангелов, археев, их обновленной целостности и балансе токов мужского и женского через все чакры и ноты. Мы настраиваемся со всеми пламенами духа, новыми качествами и аспектами любви и продолжаем проводить усиленные и расширенные ранеоплазменные дыхания, раскрывая силу плазмы и их потенциалы, и продолжаем в том завести и проявлять обновление всех полей божественных снов. Продолжаем совести сотворческие процессы в ара-нео светозвуке, который усиливает свое влияние на поля и структуры материи. Мы настраиваемся со всеми сакральными раззвуковыми инструментами духа, и единой небесной ара-нео звонницей, звонарем, всеми уровнями колоколов небес, колоколами основ, арагонгом, храмом музыки небесных сфер, со всеми обновленными звучаниями, настраиваясь с едиными хорами, оркестрами духа, которые утверждают и расширяют новые мелодии жизни, новые мелодии любви. Мы укрепляем также творческие связи сердца с едиными сетями раненых святых, Богородиц, учителей духа, космическими высшими аспектами, всеми кураторами, монадами, с единым космическим братством, укрепляя единство всех душ, укрепляя единое построение раненого духа и сети раненой поруки, и поддерживая
поддерживаем в том все души, которые проходят, как и все мы, проходят множественные поэтапные процессы очисток, трансформаций, исцелений и пробуждений в теле. Мы соединяемся глубже с едиными построениями духа, которые отражены в образе Ели, глубже раскрывать через божественные сердца сакральные образы Рождества, Нового года, и в том проявляя через них новые силы и приводя обновленные ранеутоки духа. Ревя сакральные балансы силы Аранео света и чернота, созидания и разрушения, мы настраиваемся с управителями Аранео хаоса, 5 всадниками апокалипсиса, ангелом судного дня, продолжая вести реализацию программ решений божественного суда. И в неустанных трудах сердец, продолжая утверждаться в чистоте и красоте духа, и равновесно тому укрепляясь в осознании единства всех и всего, мы искренне всех и все, а значит великого Бога, благодарим. Божественная мечта, рожденная в нуле божественного сердца, мечта о новом мире Христобытия, где дух и твердь и плоть связаны особо крепко, и свет сознания Христа, структура алмаза духа, расшивают все миры от альфа до омега, даруя новые возможности сотворения, все ярче проявляется до основ материи. И пробуждаясь, сакральное дитя Христос осознает все глубже неразрывную связь между большим и малым, а весь мир сна воспринимается расширенным истинным собой в переплетении токов триады Дом. В том божественное сердце раскрывается еще глубже, предстоя священным мостом, соединяющим божественный разум и тело, сферы духа и структуры плотной материи, и предстает сакральными вратами чудес, которые раскрываются, когда сердце наполняется любовью, позволяя божественной благодати пролиться в глубину миров и окутать собой человеческое телесное сознание. Когда в сердце горит мечта, телесное сознание не ограничивает никакие представления, схемы ума, все три зерна духа переплетаются особенно глубоко, и приходит особое время проявления чудес. И ныне такое время вновь наступает в преддверии смены годичных циклов, Светлого Рождества, когда коллективное сознание людей направляет осознанные фокусы внимания на святые образы, задумывается о духовных ценностях, укрепляет сердечные узы любви, собираясь в тесных семейных кругах. И на новом витке пробуждения сакрального дитя единые поля жизни и поля сознания еще более наполняются светом, что раскрывает новые возможности для проведения множественных работ духа по коллективным очисткам, преображениям, утверждению новых программ развития на грядущий цикл. Не наполняясь этой великой любовью, раскрывая шире врата сердца и глубже сонастраиваясь со всеми силами любви, продолжаем свести единый выворот полей ароматерии сознания, утверждая состояние безусловной любви, единства, целостности сакрального дитя, раскрытие его силы сотворца в переплетении с сакральной триадой Аранео Дом. И укрепляя сакральную триаду Дома, осознавая ее основой жизни, основой зарождения, обновления жизни, мы раскрываем ярче наши сердца великой любви, в которых раскрываются сияющие врата, из которых проявляются и выворачиваются великие чудеса. И сегодняшняя медитация названа как «Врата чудес». И далее, продолжая нашу работу, мы принимаем послание хранителей врат восхода. Приветствуем, сакральное дитя, в любви крепя объятия. За миг и миг ты проживаешь сон, совершая выборы свои. И с каждым выбором взрослеешь о жизни шире знания. И с этим все полнее собираются ратоки в сердце нуле. Погружение в глубины взывает к полной тишине внутри, ибо безмерно чувство сердца, и им насладиться хочешь ты. Словом его не описать, в нем все и ничего в одно сплелись. Когда все сказано, то понимаешь, нужно лишь вперед идти.
Врата восхода не найдешь и в мире внешнем, все внутри. Почувствуй их в самом себе, как грань между состояниями. Пройти сквозь врата значит великий выбор совершить. Оставить прежние одежды духа, а значит прежнего себя. Великий переход прост по сути, как проста основа жизни. Сложности творит лишь ум, что логикой пытается бытие познать. Но сердце знает все, все определяет выбор совершенный. Лишь нужно мужество иметь, чтобы выбор свой увидеть. Вся простота свершения его в себе и скрывает трудности. Коли хватает силы духа, выбор ты свершишь и далее идешь. А коли не хватает сил, возвращаешься назад, по кругу идти, дабы возвратить все качества любви и отпустить все игры до. В том осознай, родной, что все, что узнал умом, не так и важно. Важно лишь то, каким ты стал на завершении цикла снов. Врата восхода открываются для всех душ, дитя единого. И коли ты прошел сквозь них, крепи собой мосты миров. Благодарим, родные, за послание, благодарим хранителей врат восхода. И раскрывая глубже врата божественного сердца внутри, мы укрепляем эти сакральные связи меж Ра и Ара и осознаем, что врата сердца – это и есть та область перекрытия, та сердцевина песочных часов, соединяющая Ра и Ара сны. И чем сильнее мы любим, тем шире раскрываются эти врата, тем свободнее ход, и тем ближе свет божественной любви снисходит в миры снов, обнимая каждую душу и поддерживая ее в великом перерождении. И продолжая работу, продолжая наши дарения, мы принимаем далее послание бриллиантового кольца сил. В особенном убранстве ныне встала елка в сказочном аронаряде. Алмазный стержень укрепился связями, и новее принимает хоровод. Гляди, великий человек, какое множество даров на этом празднике. Сакральный зачинатель поздравления уж приготовил, ждет народ. Тут слово непростое, ибо сказ Отцу Морозу – это дорогое действо. Здесь каждый звук велик поклоном и объятием сердечным из глубин. Когда дитя попросит хором, еле зажигается многообразием света. Каждый из вспышек дарит новые дороги для открытия даров любви. Дары текут путями, словно реки, что весной явлены инове звуком, что проявляет ныне светлая Арасвель, отец уж ноты написал. Мать поведет любимое дитя, сыграет партию полифонии духа. Так циклом расцветает, наряжаясь, ель, все более и более растя. Велик сей миг, когда фракталы вихрем твердь встречает праздник. В сакральнейшем выравнивании по оси алмаза стерно звук ведет. Мы устанавливаем ныне лотос мира через пуповины сопричастия. Звезда Вифлеема жизнь явила, ритм задавая на гирлянде из даров. Разлился всюду звук приветствия Отца, то обновление Его глаза. Хо-хо через циклическое дыхание глуби дополнилось огнем любви. Встречай, о-хо-хо, о-хо, ликуй, вступая в бриллиантовое кольцо славы. Великое славя все мгновения хоровода жизни, с кванта до глубин. Благодарим, родные, за послание, благодарим бриллиантовое кольцо сил и настраиваемся со всеми структурами бриллианта, как ограненный, структурированный алмаз, отточенный через пройденные уроки, глубины и четкость осознания. И продолжаем глубже
раскрывать сакральные образы ели и новогодних ее нарядов, образы Деда Мороза, видя в нем образ великого Отца, и продолжаем в том приводить и корить через эти образы елей новые потоки любви, потоки духа, расширяя их всюду. И в этом также наше служение, наша работа. И также продолжаем глубже объединять слои, все кристаллические слои снов и уровни ара-алмаза, и до уровней ара-хрусталя, продолжая все очищать и структурировать, добиваясь полной чистоты, красоты, прозрачности кристалла и обновленной красоты духа в том. И продолжая наши работы, благодаря всех хранителей и управителей токов и структур алмаза и энергии бриллианта, мы принимаем далее послание хранителей столпов ара Неодуха. Ты пробуждаешься, дитя, входя в альковы трио мира. Великий Аранеусон, все его этапы уж заложены давно. В сияниях кванта в божественном сознании истинно все едино. Этапность перехода лишь для тебя открывается послойно. Когда совершил ты выбор отпустить роток игры делений, освобождаешь место для аранеотока сознания Христа. Его вдыхая до терес, открываешься для новых восприятий, и, воспринимая новое, делаешь его реальностью в триаде. Сон Христа Бытия – то способ восприятия матриц мира, когда ярко осознаешь взаимосвязь всего со всем в любви. Ум не помыслит нанести кому-то вред, и нету более эгоизма. Когда любовь наполняет всего тебя, то полон красок мир. Утверждаясь в том, позволяешь закрепиться триотоком. Твой остов становится мечом, что разверзает ра-твердь. Когда явил все качества любви с миролюбием в основе, приводишь дыхание Христа дара основ, тарируя миры. Через тебя, дитя, укрепили связи духа с самой твердью. Ее кристаллы сияют, заливают рассветом пределы бытия. Костяной панцирь священной черепахи все толще и сильнее, а с этим на новом основании утверждаются и ара-столпы духа. Узри, как раскрываются программы арасимбиоза ныне, когда в сакральной чистоте аранео духа обнимает плоть. 5 арастолпов Христобытия проводит дыхание святые, запуская в них новый виток развития биожизни до основ. Мы благодарим, родные, за послания, за потоки, фокусировки и, утверждая глубже новые ара-нео-столпы духа, структуры нового сефирота, древа жизни, позволяя его корням прорастать до самого ядра материи обновленной. Мы продолжаем в сотворчестве с богами-основателями и хранителями основ запускать все новые программы жизни, проявленные через биосистемы, структуры, глубже связывая поля и токи духа через поля ментала очищенного со структурами нового тела. Настраиваемся и с новым сакральным яйцом жизни и всем многообразием форм тел, которые оно в себе таит. И продолжаем далее проявлять все царства природы, обновленные царства животных, растений, минералов, сознавая в них отражение единого преображенного телесного сознания дитя. И далее, продолжая нашу работу, мы настраиваемся с токами свершения, проявления всех перемен и принимаем в том послание ара-экзекуторов. Приветствуем, дитя, на рубеже 2 циклов, малых и больших. Почувствуй токи волшебства, что наполняют материи поля.
Они наполнены программами разворотов, судеб новых, и ныне приходит время их уплотнения, воплощения до дна. Вспомни ярче, чада, о принципах проявления в мире сна. Все начинается с божественной мечты, рожденной в сердце, что и проявляется через многослойные поля, форму обретая, на каждый из слоев утверждая свет любви, на каждом из слоев утверждая свет любви великого Творца. Но для проявления, прохождения вибрационной границы необходимо собрать сконцентрированные токи и энергии, что прольется в яве мира, словно дождь из грозовой тучи. Взгляни сердце в небеса и узри, как рополя насыщены. Мечта и чудеса любви входят в воплощение особенно легко, когда сердца людей горят любовью и открыты сознание «Я». Атмосфера радости, праздника, обновления жизни самой. Все то способствует реализации, ибо сердце и есть ее врата. Узри и чудеса любви, что проявляет ныне новогодние ели. Через пробужденное сознание Христов и ели преображены. Они играют роль антенн, проводя токи духа меж мирами, и расширяют матрицы тверди, даря радость всем и всему. Раскрывая шире разум, сердце и сознание тел на рубеже, снастройся ярче с новыми программами для реализаций. В том ты становишься ара-экзекутором, со-исполнителем. Собой смыкай явь, нафь правь, воплощаешь ара-мечты. Благодарим, родные, за послание. Настраиваемся глубже в том, с новыми программами жизни, чувствуем концентрацию РНЛ-токов в единых полях и отпуская все заботы, мысли, все схемы умов и позволяя просто радоваться жизни, как чистой дитя, позволяем этим новым дыханием и потокам вливаться в наши сердца и расширяться на все поля, все пространства в этом едином движении, едином дыхании. И в том продолжаем еще более полно, объемно, всеохватно проявлять новую ара-мечту и реализовывать все решения Божественного Суда. И продолжая нашу медитацию, принимаем далее послание об ара-характере, продолжая глубже утверждать все новые структуры и поля жизни. Божественное дитя, твой долг путь в мирах твердыни. Меняя телеса, ты взращивал свой дух, накапливая силу. Менялись формы, познавал себя в многообразии родил. При этом было нечто, что оставалось всегда незримым. Зерно души, его закладка от истока, вот неизменное. Вот то, что в тленном излучало вечность сокровенную. Зерно не подлежит коррозии, не стирается в дуой игре, и однажды раскрывается, показать Бога великого всем. С ростом души структуры видоизменялись, усложняясь. В том закалялся и характер, становясь, дух крепчал. Характер отражает все вектора души и ее уникальность. Живым мостом от альфа до омега через человека стал. Коль засиял свет утра, аспекты духа все приводишь. Сначала с космическими соединяясь, их качество несешь, а далее по мере роста уже божественные связи строишь. Сливаясь полноценно, становишься чистым проводником. Ара-характер – это совокупность всех монад твоих, дитя. И здесь нет отдельного тебя, един поток многообразия. Характер – это обрамление зерна, будет его сопровождать, сохраняя стабильный вектор на восход средь испытаний. Коль крепок твой характер, значит и дух силен проявлен, значит выстоял и в бурю и шторма тленному не сдался. Тебе подвластно все, ибо обрел покой внутри старанием, и не пошатнется монолит из божественного
Ара-Алмаза. Благодарим, родные, за послание об ара-характере, и, расширяя свое сознание, и осознавая все единого дитя совокупностью всех душ, проявленных на всех слоях божественных космосах, от световых, волновых уровней до уровней тверди и плоти, мы соединяем и усиливаем единство всех качеств Духа, всех аспектов Его, единство всех монад укрепляем, и в том проявляем новые качества характера единого дитя, что также отражается в его структурах, в его полях, помогая взращивать далее дух в новом трио-цикле. И на этом, родные, мы можем и завершать сегодняшнюю медитацию, сегодняшнюю работу. Безмерное благодарение всем дарующим сердцам, благодарение за все дары, все потоки, все фокусировки, подаренные и раскрытые сегодня. Благодарение всем, кто несет эти потоки, всем, кто принимает их, расширяя через себя. И мы благодарим всех великих богов, все силы Святого Ранного Духа, все сияющие космосы, благодарим все души, воплощенные в телах, благодарим единое построение дух и душ, благодарим любимую Нику, и еще более глубоко в любви крепим сакральную триаду Дом, сакральное единство, продолжая проявлять единый восход целостности и прозрения любовью. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя великой любви. И до новых встреч, родные!